меня не так ты делал. Я факел покажу. Подожди, можешь встать? Могу. Можешь встать? Положи эту палку куда-нибудь. Вот, отойти туда и записывать. Давай. Возьми. Ничего не нажимай, просто наводи камеру сюда. Понял. Можно вас А ничего, что у меня рука вся в это? Можно вот? Смотри. Записывай. Нифига себе, тут на телефоне смотреть, тут вообще какие-то иска, как будто все спалится. Я приблизил. Не надо, не приближать. Я уже приблизил. Ну, обратно. О, факел. Опа, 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 куда? Стой, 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 показывай. А где фото? Тебе попался. Испугался огня. Да. Что-то Грей огня испугался. Я еще озеро. Оле, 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 оле. На, давай. Артем, ну будем есть, есть. Что там делать? Хуйню занимать. Давай, детей покажи. А потом мы сядем. Оле, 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 оле. Что там? Здрасте. Сейчас она.